Начала его развивать я недавно, ну, то есть около, наверное, трех лет. Сначала это был контакт, тогда это было, ну, модно, да, скажем так, вот. И макияж был просто на любительском уровне, как хобби. То есть я не видела себя как бы в этой профессии изначально. Это пришло со временем и когда меня поддерживал муж, потому что из родных меня не поддерживал никто. Не понимали ни мои родители, ни друзья, знакомые, в принципе, что это за профессия. Это был 2008 год, когда я заканчивала школу. Меня родители спросили, кем ты хочешь быть. Я говорю, я вот мне нравится макияж делать себе и не только себе, а еще своим подружкам, там, подруг, подругам, подруг, в общем всем. И мне это нравилось, мне нравилось вот смотреть на преображение девушек, как они, насколько они становились увереннее в себе. Первым, кто был против, это была моя бабушка. Она сказала: "А кто это? То есть для них, ну для людей этого поколения вообще непонятно. У них есть бухгалтер, экономист, вот конкретно кто-то" по профессии, она сразу сказала, что нет, иди э, в экономику. Ну, на тот момент, скажем так, финансово семья не могла позволить сразу институт. Я пошла учиться в наш техникум, автодорожный техникум. Я сама из лазовой. После 11 класса поступила я на экономиста, закончила наш техникум и уже потом дальше на третий курс в институт даже закончив институт, я поняла, что это ну, не мое. Я проработала по специальности полгода. кстати, у нас в больнице. Там мы и с мужем познакомились, в принципе. я оттуда сбежала и сказала, что я не хочу. Я уже вышла замуж, у меня родился ребенок. И в тот момент, когда ты сидишь в декрете, тебе хочется чем-то заняться. Чем -то вот... И вот тогда я вспомнила, что все-таки вот какие-то детские еще амбиции, да, с прошлых лет, и говорю мужу, я хочу поехать учиться макияжу уже профессионально, не просто как хобби, а заниматься этим профессионально. В общем. И он единственный, кто поддержал, родители все равно были против. Они не понимали даже спустя много лет, что я вот хочу. И я благодарна мужу, что он меня поддержал. И вот сейчас я занимаюсь этим уже пять лет и дальше буду продолжать.